ночи спать. Забыть тот случай не могу. Стоит малыш в подъезде. Стоит и тянется к звонку. И топчется на месте. Тут взялся я помочь ему. И говорю, давай нажму на столько раз. И он сказал, нажмите 5. И я нажал. Я позвонил 5 раз подряд. А он попятился назад. Ну хватит, дяденька, бежим. Он из подъезда, я за ним. Муса Джали. Волки. Люди кровь проливают в боях. Сколько тысяч за сутки умрет. Запах добычи вблизи рыщут волки всю ночь напролет. Разгораются волчьи глаза. Сколько мяса, людей и коней. Вот одной перестрелки цена. Вот ночной урожай батарей. Муса Джали лекарство. Заболела девочка. С постели не вставала. Глухо сердце билось. Доктора помочь ей не умели. Ни одно лекарство не годилось. Дни и ночи в тяжких снах тянулись, полные тоски невыразимы. Ну, однажды двери распахнулись, и вошел отец, ее любимый. Шрам украсил лоб его высокий, потемнел ремень пыли походов. Девочка переждала все сроки, сердце истомили дни и годы. Сибгат Хаким, поднимайтесь, поэты. Иногда мою душу доведу мы, как глыбы, океаны и сушу, грохоча обойти бы. Свищут птицы в руманах, розовеют рассветы. Из могил безымянных поднимайтесь, поэты. Я вас вижу и слышу, незабвенные наши. Поднимайтесь, Алиши, поднимайтесь, Курмаши. Снова пламя и плаха, и зловещие приметы, из кровавого праха. Поднимайтесь, поэты. Сколько нас не русских у России, и татарских, и иных кровей. Имена носящих непростые, но простых российских сыновей. Пусть нас и не жалуют иные, но вовек ни завтра, ни сейчас отделить нельзя нас от России. Родина немыслима без нас. Как прекрасно вяжется в России, в солнечном сплетении любви. И любимой волосы льняные, и заметны темные твои. Сколько нас не русских у России, истинных российских сыновей, любящих глаза небесно-синие, у великой матери своей. Вы в крови утонули, под снегом заснули. Оживайте же, страны, народы, края! Вас враги истязали, пытали, топтали. Так вставайте же навстречу весне бытия! Нет, подобной зимы никогда не бывало. Ни в истории мира, ни в сказке любой. Никогда так глубоко ты не промерзала. Грудь земли окровавленной, полуживой.
Там, где ветер фашистский пронесся мертвящий, там завяли цветы и иссякли ключи. Смолкли певчие птицы, осыпались чаще, оскудели и вылетели солнце лучи. В тех краях, где врага сапожища шагали, смолкла жизнь, замерла избавление ждя. По ночам лишь пожары вдали полыхали, но не пало на пашню ни капли дождя. В дом фашист заходил, мертвеца выносили. Шел дорогой фашист, кровь дорогой текла. Стариков и старух палачи не щадили, и детей людоедская печь пожрала. О таком иступлении гонителей злобных в страшных сказках, в преданиях не сказано слов. И в истории мира страданий подобных человек не испытывал за 100 веков. Муса Джалиль, дуб. При дороге одиноко дуб стоит тысячелетний. На траве зеленой стоя, до земли склоняя ветви. Легкий ветер на рассвете между листьев пробегает, будто время молодое старику напоминает. И поет он о минувшем, про безвестного кого-то, кто вскопал впервые земли, проливая капли пота, кто зажег в нем искру жизни. Кто такой? Откуда родом? Государем был великим, полеводом, садоводом. Кем он был? Не в этом дело. Пот его в земле от века, труд его в стволе могучем, дух живет за человека. Муса Джалиль, молодая мать. Горит деревня. Как в часы заката густой багрянец по небу разлит. Раскинув руки на пороге хаты, застреленная женщина лежит. Малыш, озябший, полугодовалый, прижался к ней, чтоб грудь ее достать. То плачет он надрывно и устало, то смотрит с удивлением на мать. А сам палач при зареве пожара, губя живое на своем пути, спешит на запад, чтоб спастись от кары. Хотя ему, конечно, не уйти. Магнитка. Михаил Львов. Было годы подряд. Били в небо зенитки. Каждый третий снаряд из металла магнитки. И стальная пурга, сколько с неба сбивала самолетов врага, над Берлином сверкала. В те великие дни мы в боях, как титаны, накрошили брони, наломали металла. За разрядом разряд, за зениткой зенитка, каждый третий снаряд подавала магнитка. И врага сокруша, возвратились мы, правы, торжествует душа от победы, от славы. Город, кузница гроз. Хоть мне все здесь знакомо, здесь когда-то я рос, жил удобный, как дома. Я опять удивлюсь этим башням огромным и тебе поклонюсь, поклонюсь твоим домным. Эти домны святы, говорю, понимая, приносить бы цветы им 9 мая. Михаил Львов, мой век. Мой век, меня ты не обидел, мечом своим не разрубил. Благодарю за все, что видел, за все, что славил и любил. И за призвание поэта, за все родные имена, за то, что именно вот
рожденье Родина дана. За чудо, чудное такое, за счастье жизни и любви, за жизнь и смерть на поле боя и воскрешение мои, за восхождение и восходы, за поклонение и полон, за вдохновение и высоты, и за восторги, и за стон, за то, что это все не древность, мой день живой и голубой, за то, что есть во мне потребность так разговаривать с тобой. Как же я тебя люблю, мое Отечество. Солдатам павшим я хочу сказать, да помнит вас все человечество. С мужеством, отвагой и любовью оставили в истории свой след. Сражались смело, протекая кровью, ушли непобежденными на тот свет. Несмотря на свою обреченность, смогли взять в руки пулемет и даже став жертвой злых фашистов, знали, победа придет. А сколько крови и для чего? Чтобы для Родины своей убивать солдат? Вопросов много, ответов мало. Зачем испачкан кровью автомат? Они-то помнят. Они-то помнят это время и вспоминают цепенея эти мрачные года, разбомбленные места, кучу трупов, море крови, море слез, людское горе. Пули летели каждый миг, вбивая сердце на разрыв. Повсюду танки, самолеты, и немцы нам чужой породы. Ведь не жалели ни детей, ни стариков, ни матерей. Мужчины наши воевали и свои жизни отдавали, оберегали наш народ и защищали от невзгод. Куска ржаного хлеба хватало только до обеда. Но вот, когда настал победный миг, мы все рыдали на разрыв. Но это были слезы счастья, что больше нет теперь несчастья. Пусть твоя разорвет рука, а не сможет, так смерть предстать, ведь она здесь всегда близка. Положили тебя в мешок, завязали под злой смешок, ставят в очередь твое тело, чтоб смолоть его в порошок. Мелет мельница жизнь людей, громоздятся мешки костей, жернова ее из железа, с каждым днем она все лютей. Мельник злится, от крови пьян, не мука, кровь течет из ран,
Жадно пьет ее клоп проклятый, бесноватый, слепой тиран. Пусть умолкнет мельницы рев, пусть не вертит сила ветров крылья черные. Пусть не вертит, дорогая родине, кровь. Развалите мельницу пыток остриями гневных штыков. Бурлит река, гремит река, вся в пене, мчит река. Куда летит, куда спешит? Бежит издалека, как будто ночью кто вспугнул табун шальных коней. К чему ей брызги высекать, как искры из камней? То с места пустится в галоп, закусит у дела и в пропасть бросится со скал от бешенства бела. То вдруг притихнет, широко раздвинув берега, и на закат сквозь камыши в тиши глядит река. Что за река? Что у нее за тайна в глубине? Быть может, горе или боль таит она во мгле. И я сказал: прости, река, скажи мне, что с тобой? Какую тайну ты хранишь? Таишь какую боль? И отвечала мне река: я много тысяч дней жила в темнице под скалой среди глухих камней. Узнала рабство я, и тьму, и холод, и позор. И счастлива теперь, что есть и воздух, и простор. Свобода, вот она, смотри, живу я, как хочу, и в белой пене по камням я с хохотом лечу. Муса Джалиль. Последняя обида. С обидой я из жизни ухожу. Проклятия рвутся из души моей. Напрасно мать растила до меня. Напрасно изливалась от очей. Зачем кормила грудью ты меня? Зачем ты пела песню надо мною? Проклятием обернулась эта песня. Свою судьбу я проклял всей душой. О жизни, ответь мне, пока хватило сил. Кто все твои мучения выносил? Не я ли столько горя перенес, пока в моих глазах хватало слез? 3 детей, как птенцов, отпустила летать. Ждет домой всегда беспокойная мать. С юга голубь летел, сел на крышу ее. Голубок, все в крови, уже сердце мое. Расскажи, не скрывай, ты мой старший сынок. Горе, мать, пал в Крыму, бой был слишком жесток. Ничего не сказав, посидела она. Чаша горя ее была слишком полна. Ветер ночью в окно старой ставни стучал. Ветер, ветер, скажи, где ты сына встречал? Горе, мать, там, в степи, бой был слишком жесток. Средний сын твой погиб, не бросая
клинок. И упала тогда навзничь мать у окна, и от слез ослепла она. Анвар Давыдов. Мама. Печальны были мамины глаза. В них пелена горючих слез стояла. И все слова, что я тогда сказал, она в душе своей запоминала. На перекрестке грозовых дорог мы, обнявшись в последний раз, расстались. Так я ушел. Все слышалось: сынок. И дни мои на фронте затерялись. Соседи говорят: о, как ждала! Бедняжку ожиданий изводила. Случилось как-то, много вдоль села лютейшин серых проходила. Она остановила одного молоденького, рослого солдата. Не видел ли ты сына моего? Тот головой качнул чуть виноват. Нет, отвечал. Видать, полку другому. И хоть и сходства не было меж нами, солдата мама пригласила в дом и угостила тонкими блинами. Вот так солдат встречала всякий раз, одолевая горе и печали. И за тепло лучист, карих глаз ее солдатской мамой прозвали. И заклинала: стоек будь, сынок, войной, бедой подточенное сердце. И уносил солдатский вещмешок, простиранное мамой полотенце. Помнится, день тот был хмурый, моросил дождь, вокруг лежали белорусские земли, нежатые хлеба печально склонились колосьями до самой земли. И всюду, насколько хватало глаз, тянулись окопы, зияли воронки, высились кучи земли, точно свежие курганы. Тучи дыма повисли над лесами, от обугленных деревьев веяло скорбью. Вчера здесь прокатилась война. Куда ни глянь, убитые, их незакрытые глаза устремлены в небо, словно в каком-то ожидании. Это наши товарищи! Наши товарищи! Над ними уже бьется вранье. Вдалеке грохочут орудия. Где-то высоко гудят самолеты. Нас ведут обочины дороги. Навстречу к нам с грохотом несутся немецкие машины и танки с солдатами. Они мчатся на фронт. Проезжая мимо нас, солдаты в нас кидают окурки, арбузные корки и самодовольно гогочут. Русские! Капут! Капут! Самолет, проносящийся над самой колонной, просматривает ее с головы до хвоста. Горит деревня, как в часы заката, густой багрянец по небу разлит. Раскинув руки на пороге хаты, расстрелянная женщина лежит. Малыш, озябший, полугодовалый, прижался к ней, чтоб грудь ее достать. То плачет он надрывно и устало, то смотрит с удивлением на мать. А сам палач при зареве пожара, губя живое на своем пути, спешит на запад, чтоб спастись от кары, хотя ему, конечно, не уйти. Сарвар украдкой вышла из подвала, поблизости услышав детский крик, к крыльцу своих соседей подбежала и замерла от ужаса на миг. Ребенка подняла. «Не плачь, мой милый, не плачь! Тебя я унесу в наш дом!» Она его согрела и умыла, и теплым напоила молоком. Сарвар ласкала малыша впервые в ней заговорила мать, а он к ней руки протянул худые и начал слово «мама».
лепетать. Всего 17 ей, скажи на милость, еще вся жизнь, все счастье впереди. Но радость материнства засветилась уже сейчас у девушки в груди. Родные звуки, песенки знакомые польются в предвечерней тишине. Мне в этот час пройти бы мимо дома и заглянуть бы в то окошко мне. Сарвар малышку вырастет, я знаю. В ее упорство верю до конца. Ведь дочерям страна моя родная дарует материнские